Всех приветствую. Продолжаем знакомиться с персонажами античного мира по книге Бетти Редис «Кто есть кто в античном мире», дополняя данными из Википедии и интернета. Селена. Селена – богиня Луны, возможно, восточного происхождения. Греки отождествляли Селену с Артемидой, а римляне – с Дианой или древней италийской богиней Луны. Кроме того, и греки, и римляне отождествляли ее с Гекатой. Ее возлюбленным считался Эндимион. Полагали, что Селена покровительствует колдовству и способна вызвать любовные чары. Как и у богини утренней зари Эос, у Селены была упряжка лошадей, на которых она путешествовала по небу. Подобные изображения сохранились на восточном фронтоне Парфенона. Из Википедии. Поэты то называли ее сверкающим глазом ночи, это Пиндар Эсхил, то изображает в виде прелестной женщины на небе с факелом в руке, ведущей за собой звезды, когда она выступает в серебристом блеске в пору полнолуния, писал Сафо. Согласно евгемерической версии, Селена – дочь людей Гипериона и Басилеи. После гибели брата она бросилась с крыши дома. В небесах возлюбленным Селены был сам Зевс. От него она родила Пандию, которую чествовали в Афинах в дни весеннего равноденствия. В горной Аркадии другом Селены был Пан. По рассказу, Пан полюбил Луну, превратился в белого барана и увлек ее в рощу. Селену иногда ассоциировали с родами, поскольку считалось, что во время полнолуния женщинам легче всего рожать. Это помогло ей отождествить себя с богиней Артемидой, а также с другими богинями, связанными с женским трудом. Селену обычно изображают с полумесяцем, часто в сопровождении звезд. Иногда вместо полумесяца используется лунный диск. Ей посвящены 32-й гомеровский гимн и 9-й орфический гимн. Ну вот так вкратце о Селене. Селене – богине Луны, возможно, восточного происхождения. Пока-пока, до свидания.